Игорь Волков. Новый год у Проксимы. Что это? Я уставился на Ву, даже не пытаясь угадать. Гирлянда, шепотом сообщил мне он. На Земле завтра Новый год, а мы тут без праздника, что ли, останемся? То есть ты разбудил меня ночью, чтобы... Украсим корабль, развесим гирлянды и сделаем елку. Ву, это не гирлянда. Я потыкал пальцами в то, что он держал в руках. Это сменные оптические модули широкополосных спектрометров. Они нам понадобятся для исследований. Да, радостно улыбнулся китаец. Но не завтра. А завтра нам понадобится гирлянда. Вот ненадолго и сменим им место работы. Будут новогодними огоньками. Даже боюсь спрашивать, из чего ты елочку собираешься сделать? Пробурчал я. Тем не менее вернулся к себе и быстро переоделся. Когда вышел в коридор, Ву, словно практикующий маг, водил перед собой сенсорной перчаткой. Повинуясь его пасам, два сервисных дрона доставали из стоящей на полу коробки небольшие кубики, цепляли к ним оптические модули и волнообразно развешивали по стенам коридора. Оглянувшись на звук шагов и увидев меня, Ву спросил: «Можешь запрограммировать блоки так, чтобы они как-нибудь красиво меняли цвета? Я вставил в них универсальные одноплатники из лабораторных запасов, но долго возиться с прошивкой не было времени, так что пока они умеют только мигать зеленым. Сделай что-нибудь поэффектнее, разноцветное». Ву. Я оглядел его с головы до ног. А что, в Китае отмечают вот такой традиционный Новый год с гирляндами и елкой? Драконы, львы, красные фонарики. Ву поиграл бровями. Есть одно но. Китайский Новый год будет примерно через месяц. А сейчас Новый год европейский. Вот для него нужны елка и гирлянды. Я знаю европейские традиции. Так ты будешь огоньки программировать? Буду. А на китайский Новый год мы тоже что-нибудь устроим? А как же, сделаем тебе из скафандра костюм дракона. Я фыркнул, уселся на пол, запустил с коммуникатора ИДшку, повесив окно прямо посреди коридора. Но, посмотрев на код, решил, что обойдусь и планшетом. Оптический диапазон модулей спектрографа впечатлял. Можно было получить любой цвет, от инфракрасного до ультрафиолетового. Подумав, что вряд ли кто-то обрадуется неожиданному загару, я решил ограничиться видимым спектром. Настроил несколько кольцевых последовательностей. Огоньки то медленно тлели, переливаясь всеми цветами радуги, то начинали пульсировать яркими разноцветными вспышками. Под конец научил их еще мигать в такт окружающим звукам и настроил случайный перебор программ. Если бы мы были на Земле к моменту, когда закончили с гирляндами, на горизонте уже наметился бы оранжевый рассвет. Здесь же красный карлик Проксимы постоянно светил нам с экранов, никак не меняясь от времени суток. «Лех, не спи! Пошли, в большой гостиной елочку сделаем, а то скоро народ вставать начнет!» Я думал, что Ву срежет каких-нибудь веток в оранжерее и свяжет их наподобие елки, но явно его недооценил. Ву так мелко не мыслил. В гостиной он достал очки, подсвечивающие разрывы пространства, и помахал ими у меня перед носом. «Открывай здесь разрыв. Потом дуй на склад и кидай мне кубики ферм антенных решеток. Они легко соединяются, можно собрать и зафиксировать любую конструкцию». С грустью взглянув на кофемашину, я поплелся на склад. Пришлось расконсервировать треть нашего запаса, чтобы Ву хватило на елочку. Я даже удивился, куда их столько, и еле дождался, когда Ву даст отмашку заканчивать переброску. Проходя по коридорам корабля, я проникся тем, какой атмосферной оказалась наша змеящаяся вдоль стен гирлянда. Конечно, может быть, все дело в том, что я уже знал, что это гирлянда, но ощущение праздника она создавала на отлично. Гостиная оказалась заперта. Я дважды пытался разблокировать двери, но они не поддавались. «Ву!» — позвал я через коммутатор. «А, секунду!» — отозвался в ухе какой-то придушенный голос китайца. И через секунду щелкнул замок. Пожалуй, Ву можно было назвать художником. Я бы в жизни не придумал так расположить решетчатые кубики ферм и накрыть их сверху волнами тонких зеленых проводов, чтобы эта конструкция стала действительно походить на елку, пусть и в киберпанковском стиле. Ву, сверяясь с чертежом на планшете, выверял положение блоков лазерным дальномером, потом делал очередной пас сенсорной перчаткой, и дроны аккуратно подправляли установленный блок или неслись за новым. Я решил не мешать и ничего не говорить под руку. Помочь Ву я ничем не мог. Кофемашину запускать не рискнул, она будет шуметь.
налил себе чая и сел в углу наблюдать, как растет елочка. Надо же, Ву даже конструкцию заранее продумал, все просчитал, чертеж сделал. Он с земли, что ли, планировал, как Новый год отмечать будем? Наверное, я задремал. Проснулся, когда Ву толкнул меня в бок. «Ну, смотри какая!» Елочка удалась. Хотя собрана она была из решетчатых кубиков с торчащими наружу консолями для установки антенн, Ву так искусно выложил элементы, что конструкция поднималась к потолку аккуратным конусом. И при этом в ней угадывалась именно елочка, а не пирамида, треугольник или какая-нибудь еще геометрическая фигура. «Знаешь, в чем секрет волшебства?» Хитро прищурившись, поинтересовался Ву. «Если оно есть у тебя внутри, вот тут», он коснулся моей груди, то ты сможешь вдохнуть его во что угодно, создав волшебство для тех, кто тебя окружает, внешнего мира. Некоторое время он стоял, критически оглядывая свое творение. Потом снова повернулся ко мне. «Давай-ка и на елку повесим огоньки, сделаешь их тоже разноцветными». Я кивнул, открыл консоль. На елке блоков гирлянды было немного, поэтому управился я быстро. А когда оторвался от планшета, обратил внимание, что в гостиной пахнет хвоей. Настоящий. Что это? Я удивленно уставился на Ву. «Ароматизатор, идентичный натуральному», — фыркнул тот. «Настоящее китайское качество». Потом, посерьезнев, кивнул на висящие над входом часы. «Ну что, пошли прятаться в пилотскую. Скоро появятся первые проснувшиеся. Поснимаем лица впечатленных гирляндами и елочкой. А можно и видео записать, тогда же интереснее будет». Ву потушил везде свет, оставив сиять только гирлянду и переливающиеся огни елки. Мы на цыпочках прошмыгнули в пилотскую, успев до того, как первые сонные инженеры начали выходить в коридор. Идея с использованием камер видеонаблюдения оказалась гениальной. Мы буквально сползали от хохота, наблюдая за тем, как ребята замирали в коридоре, разглядывая нашу настенную инсталляцию. Перед елкой же все вообще замирали, открыв рот. К обеду особо находчивые стали подкидывать под елку коробки, напоминающие подарки. Корабль словно ожил и начал излучать праздник. К моему удивлению, Райли ничего не сказал, хотя с очень-очень задумчивым выражением на лице дольше всех стоял перед елкой. «Ну что, оставляем камеры вести запись, а сами пойдем отсыпаться? Как встанем, нарежем коллаж для новогодней трансляции». Ву выглядел усталым, но довольным. Спать и правда очень хотелось, поэтому возражать не стал, и мы тихо разбежались по своим каютам. Проснулся я от звука сообщений, свалившихся по каналу G-связи. Лео прислала фотку с елкой. Хотел было отправить ей нашу, но тут мне в голову пришла мысль получше. Подскочив как ужаленный, я привел себя в порядок и помчался на розыски Райли. Нашел я его в одной из переговорных. Райли обсуждал с инженерами план работ на завтра. Пришлось ждать, пока они закончат. Я сидел в кресле и старался не показывать распиравших меня чувств. Хотя так уже и хотелось всех прервать. Но всему приходит конец. И эта встреча, к счастью, не была исключением. Ребята двинулись к выходу. Некоторые заговорщицки мне улыбались. Я неопределенно усмехнулся в ответ и подошел к Райли. «Твоих рук дело». Райли кивнул в сторону, где, видимо, по его мнению, должна была располагаться гостиная. Я фыркнул, давя смешок. «Что сразу моих? Участвовал, не отрицаю, но идея не моя». Улыбка все-таки вышла из-под контроля. «Хорошо же получилось?» «Хорошо. Разбирать конструкцию и возвращать оборудование на место тоже ночью будете?» «Какой же ты зануда, Райли!» – не сдержался я. «Разберем мы все, не волнуйся. Я к тебе еще вот с чем пришел. Давай сегодня вечером в гостиной устроим праздничные посиделки всем экипажам. И дадим подключиться к ним семьям и близким. Поиспользуем G-связь не по назначению. Что думаешь?» «Ты это серьезно сейчас?» Райли дар речи не потерял, но посмотрел на меня со странной смесью возмущения и удивления. «Ты Новый год собираешься отмечать? Еще, может, оливье, как это называется, на всех сделаешь?» «Оливье делать не буду». Я уже буквально покатывался со смеху. «Но вся Земля, все раскиданные по Солнечной системе корабли и станции сегодня отмечают праздник. Давай подарим его и Проксиме». Райли посмотрел на меня долгим пристальным взглядом. Потом, видимо убедившись, что я не шучу, вздохнул и спросил: «Во сколько?» «У нас многонациональная команда, почти у всех Новый год наступит в разное время.
В какой из них ты предлагаешь собираться вместе, да еще и с близкими? А по нашим, корабельным часам, они же по Гринвичу установлены. Какой часовой пояс может быть правильнее нулевого? Сегодня по нему Новый год начнется сразу в 2 звездных системах. Пригласим землян на это эпохальное событие. Райли бросил взгляд на часы, потом на меня, вздохнул и махнул рукой. Делайте уже что хотите. Команду я оповестил через общий чат. Идею все поддержали. Про национальные блюда, кстати, Райли неплохо придумал. Вскользь заметил Ву, пока мы думали над напитками к праздничному столу. Зря ты оливье делать отказался. Я фыркнул в ответ. Ужин мы решили не совмещать с праздничными посиделками. Поужинаем, как обычно, в 7 вечера в столовой, а ближе к полуночи соберемся у елочки с напитками. Алкоголя у нас было немного, но я нашел способ, как из концентрата вишневого сока, ароматизаторов и нашедшихся в продуктовых запасах специй сварить глинтвейн, похожий на настоящий. Решил, что к аромату елки, идентичному натуральному, такой глинтвейн самое то. Ну а чай, кофе, соки и разнообразные морсы должны были удовлетворить всех, кто не рискнет пробовать плоды моего кулинарного эксперимента. К полуночи в гостиной притушили освещение. Ву запустил кадры из записей, которые мы успели нарезать буквально за полчаса до начала праздника, а на самый большой экран вывели десятки плиток живых трансляций от родных с Земли. Я быстро нашел свой квадратик с Лео и послал ей воздушный поцелуй. Квадратика с родителями не было, они уже спали. У них сейчас глубокая ночь, но в питерскую полночь мы успели обменяться видеооткрытками. А Лео никуда не торопилась. Сидела с бокалом шампанского и явно получала удовольствие от нашего импровизированного праздника. Ребята, смеясь, рассказывали, как утром натыкались на гирлянды и елочку. Елочку все очень хвалили. Глядя на нее, я подумал, что лучшей тут, у Проксимы, и быть не могло. Мы пили глинтвейн, шутили. Разыгравшись, стали звать Деда Мороза. И неожиданно для всех он пришел. Мы, конечно, узнали в одетом в красный комбинезон старичке с роскошной бородой из белой теплоизоляции на лице Райли. Но вслух этого никто не сказал. В коробках, которые команда весь день подкидывала под елочку, оказались печенье, конфеты и записки с новогодними пожеланиями. Отовсюду звучал смех. Разве не такой должна быть настоящая встреча Нового года? Я отправил Лео сообщение со всякой романтической чепухой и пожеланиями радости и счастья. В ответ получил такое же, и читать его было приятно. Потягивая глинтвейн, я улыбался, глядя на Лео, Ву, Райли и всю нашу команду, которые как дети радовались празднику. Когда часы пробили полночь, все кинулись поздравлять друг друга и желать счастья, счастья и счастья. А я мысленно пожелал всем нам иметь в душе волшебство. Потому что когда оно есть там, оно будет везде вокруг. И тогда счастье точно придет. Я-то знаю это наверняка. Счастливого всем Нового года! Дорогие друзья, подписчики, но если говорить уже от себя, спасибо вам, что были рядом в этом году. Спасибо за поддержку, за ожидания и за теплые слова. Даже когда видео выходили не так часто, как хотелось, вы оставались здесь, и это действительно важно для меня. Поздравляю вас всех с наступающим Новым годом и Рождеством. Пусть в Новом году в вашей жизни будет больше света, вдохновения и того самого волшебства. До новых встреч в Новом году, друзья!